Всем здорово! Хотел бы сегодня с вами поделиться темой необходимый инструмент для мотоцикла. Так, первое, что необходимо иметь для мотоцикла, это набор ключей. Такой набор ключей. Здесь все самое необходимое есть. Шестигранники, рожковые. Это самый удачный набор среди интертула. Второе, это же, конечно же, насос. Ну, лично у меня такой германский хороший насос. Всем рекомендую, очень качественный. Третье, что нужно иметь, это динамометрический ключ от 7 до 105 ньютон-метров. Лично я его использую, когда закручиваю свечу и закручиваю заднее колесо. Свечу закручиваю на КП-200 с усилием 10 ньютон-метров. Заднее колесо с усилием 50 ньютон-метров. Тоже очень всем рекомендую. Хорошая вещь. Четвертое, что необходимо иметь, это зарядку для аккумулятора. В моем случае вот такая зарядка. Автоматическая. Когда аккумулятор заряжен, начинает мигать зеленый цвет. И все. Заряжает от 4 до 19 ампер. Это будет питание. Пятое, что, ну это по желанию, компрессометр. Ну это я покупал для двухтактного скутера, поэтому тут адаптер под стандартную свечу. Под маленькую свечу я буду покупать переходник, и весной обязательно сниму видео о замере компрессии на Лифан КП-200.
фирма хорошая, Тайвань. Шестое, что нужно иметь, это свечной ключ. В моем случае это на 16 для маленьких свечей на КП-200. Также нужно иметь тестер. Я думаю, вы понимаете, зачем он. Измерять вольтаж аккумулятора, прозванивать провода и так далее. Также нужно иметь необходимые размеры щупов. Чтобы вовремя проверять зазоры клапанов. Также нужно иметь какой-нибудь зажим. Бывают такие места, что пальцами не долезть. Также нужно иметь рулетку. Я ее использую, когда натягиваю цепь. Об этом будет отдельное видео по натяжке цепи. Также нужен мячик. Обновлять резьбу в гайках, потому что резьба плохая в китайских мотоциклах. Также всем очень рекомендую вот купить такой прибор. Это индуктивный тахометр, либо счетчик моточасов, либо же цифровой тахометр. По нему я настраиваю винт качества смеси. Подсоединяется к высоковольтному проводу и смотрю обороты и выставляю качество смеси. С помощью него можно точно настроить винт качества смеси. Ну и в принципе все. Спасибо за просмотр. Будут вопросы, пишите. Всем пока.